Благословение Божие повсюду. Его нетрудно видеть, ощущать. С ним ночью демон спящих не погубит, а оно на всем незримая печать. Как зачинается, растет под сердцем плод, без воздуха в воде на пуповине. Там в невесомости он космонавт-пилот и не размокнет, хотя плоть из глины. Благословен Господь, помог бы осознать его величие и замыслы о людях. Бесценный человек, рабам же есть цена, в зависимости от того, каких господ полюбим. Пищеварение, отходы, испанье, сочувствие, ненависть к худому – все чудо Божие. О нем в псалмах поем и правим путь до пристани, до дому. Когда еще я даже не родился, не совершил и крестного знамения, определилось, жить ли мне дебилом, олигофреном, редкий хрен в замену. Благословил Создатель Иегова подняться с четверенек вертикально. Не раз попытки начинаю снова, а может, только наступил на грабли. Посеянное всходит и растет, услышанное с Библии сравню. Кто подмешал смертельный яд нам в мед? Определяем то на зрение, слух и нюх. Вкус помогает ощущение телом. Определяем, бросить или взять. Приблизит к смерти или оставит целым. И этому нас учит благодать. Неоспоримо я благословен. Возвышен над природой, всею тварью. Сидящего в аду Иисус пленяет в плен. Спасение вечное с любовью нежно дарит. 5 декабря 2005 года.